Мы начали сегодня репетицию. Я думаю, что у нас все будет прекрасно, замечательно, как обычно. Я думаю, что конкурс «Мисс Донбасс» является, наверное, одним из самых крутых в нашей стране. И мы каждый год стараемся удивить и сделать какие-то новшества. И если кто-то видел концерт группы «Скорпион» с лондонским симфоническим оркестром, я думаю, у нас будет не хуже по звуку, по звучанию. У нас в этом году это такая идея у нас только живой звук, даже под выходы никаких фонограмм. И мы репетируем с оркестром, мы репетируем с рок-группой, мы репетируем под живой вокал. В этом году очень красивые девочки, очень много с хореографической подготовкой, поэтому постараемся максимально насытить эти выходы хореографии, но все равно упор будет лежать именно в этот раз больше на фэшн. Больше на дефиле, больше на проходки, больше на стоп-кадры, для того чтобы хорошо получилась и видеоверсия, и фото... фотоотчет, так сказать, э после мероприятия. Сцена в три уровня, свежий воздух, парк, open-air. Приходите, увидите, будет круто.